А ты, кстати, видел фильм «От первого лица», называется «Хардкор»? Там тоже они бегали, то есть у них была такая система. Они разрабатывали там очень долго такой шлем. И, короче, и все это снято. Вот человек бегает, у него руки, ноги, то есть лица не видно. Это очень классно, посмотри. Да, это как игра реально. «Хардкор» называется. Он, кстати, русский, то есть там парни, они паркурщики, не знаю, что это. Позабытые стынут колодцы, выцвел вереск на мили окрест. И смотрю я, как катится солнце по холодному склону небес, теряя остатки тепла. Прямо по свету даже? Это гармонично. Цвета ночи гранитные склоны, цвета крови сухая земля. И янтарные очи дракона отражает кусок хрусталя. Я сторожу этот клад. Проклинаю заклятое злато за предательский отблеск тепла. Вспоминаю о той, что когда-то крылатой была. Она давно умерла. А за горами, за морями далеко, где люди не видят, да боги не верят, там тот последний в моем племени легко расправит крылья, железные перья. И чешуёю нарисованный узор расгонит ненасти воплощением страсти. Смывая в облака судьбе наперекор, безмерно опасен, безумно прекрасен. И это лучшее на свете колдовство, ликует солнце на лезвии гребня. И это все, и больше нету ничего, есть только небо, вечное небо. А герои пируют под сенью королевских дубовых палат, похваляясь за чашею хмельной, что добудут таинственный клад. И не поздней Рождества.
Там кто-то навстречу идет, что ли? С палочкой. Пойдемте потихоньку. Майже державка була? Ні, де? На самому подобу видите, Никита, что это за крепость? Это сердечко. Камни выложены в форме сердечка, по-моему. Разделять кого-то было собирать. Такой себе.
тебе такая погода. Шикарно, ничего не видно, но все равно круто. Это знаешь, чтобы до конца оценить условия, которые в Ялте, то есть ни снега, ни ветра, надо сходить в горы, померзнуть, вернуться обратно и радоваться жизни. Пока ничего не видно, что мне приходится идти сейчас в сторону края, взять ориентир и сюда. Замерзший, туман. Перчатки снял и до сих пор солнце ходить. Да, у меня тоже мерзнут. Это то самое, что вес да? Какие-то, получается, вершины — это там место, где вот эти камушки, да, и там такая ветка торчала в мае, когда еще были. Какая-то коряга. А оно всегда неровно.
машины рядом. Да, я вот тоже вспомнил. Ты слышишь, да? А? Ты про это спрашивал? Да, я вот уже здесь был. Про подъемник, и там будет вверху хреновенькая такая полукруглая. Пятилаз, да. Это в советское времена горнолыжный город хотели делать. А это что такое идет? Подъемник был. Подъемник? Да. Что, на лыжи катаются? Ну, в советское времена горнолыжный город здесь хотели. Вот здесь. Покатались туда. Я не знаю, какая именно трасса должна Туда, быть. что ли? Просто больше пятилаз, какой-то домик. Это выше подъемник, да? Это пятилаз, от него. Кто-то идет, да? Слышишь ты голоса? А здесь вы все вот так вот красивенько отдельненько, да, обмёрз. Ну, уже какие есть, извините. На спусках на веточках такие же. Там тоже идет группа впереди. Здрасте. Доброе. Здрасте. Добрый день. Здрасте. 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 Слушайте, а вопрос такой, а вот туда идете, там что-то классное будет? Или Нет, вот просто такой же погодой будет? вершины, я думаю, все то же самое. А вы что, не с ангара? Не, ну там из-за людей не дошли. То есть, если даже мы залезем, то ничего не будет такого красивого. Такая же будет. Просто в сам факт Мгла. уже подошли. Я понял. Ладно, спасибо. Счастливо. Удачи. Многолюдно так. Да я сам в шоке. Людей немерено. Ну да. Что вы тут все забыли? Тут же ничего не видно. А все идут. Вот я домой вернусь, и меня спросят, где был, скажу, на Арган-Бурун. А что видел? Тут такой туман, вам словами не передать. Все белое, да? Нет? Да нет, Вот вы пришли, вот сейчас чуть-чуть подыметесь, из-за тумана будет торчать палка. И все, и пришли. Да. На что? Там такая палка. Вы такой никогда не видели. Коряшка. Все-таки поставили обратно. Ну удачи вам, счастливо. Удачи. Вам тоже. Спасибо. Никита, они про ту коряшку, да? Ну да, нет, просто одно время ее ломали, потом ставили другую. А, Да ёлка-палой, как мы так быстро поднимаемся, а? Ёля, ну второй раз. А где пепела? Ну, там недалеко от подъемника был. быстро, да? Я телепортируюсь. Я второй раз телепортируюсь за сегодня. А, ну да, вершина будет. А ты его видела? Нет, мы прошли мимо, видно. В тумане все. Я тоже не была. Вот вершина. А? А вы пришли уже, что ли? Да. А эти люди идти.
Не, у меня есть все. Ух ты, тут так няшно. Вообще круто. Вообще, ну, как сказочный домик. Здесь можно вообще офигенные фотки сделать. Развалился весь, да? А тут тепло странно как-то. Почему-то, да? Чуть сразу тепло. Прямо даже может и чай попить. Ага. Удивительно тепло сразу стало, да? Я тоже хочу. Чик-чирики в домике. Чур-чур, да? Заходи, смотри. А? Здесь ошибись, если от земли классный фото получится. Ага. Вообще шикарно. Красотища. Фу. Фото не будет видно. Там же тянут. И снег, и солнце. Стояночка, интересует, стоит.